Прийняття акту злуки стало величною маніфестацією єднання східних, західних і, е, східних і західних українських земель, виявом політичної консолідації національної еліти, днем народження єдиної незалежної соборної держави. Величний день злуки. На виставці представлена література у історії України. учебная литература, справочная, а также периодические издания, то есть статьи из журналов и газет. В читальном зале Центральной городской библиотеки имени Лермонтова на книжной выставке «Ко дню соборности Украины» представлено более 20 изданий, на страницах которых рассказывается об истории нашего государства до памятного дня 1919 года, а также об истории страны после объединения. Хотелось бы особое внимание уделить вот этой книге «Червинский» истории Украины джерельный литопис. Очень много всяких договоров, всякие, прямо текст печатается, и карты, и постановы, и умовы, все это вот здесь. По словам библиотекарей, книги, представленные на выставке, будут интересны как для молодежи, школьников и студентов, так и для представителей старшего поколения. Ведь независимо от возраста и региона, в котором живет каждый из нас, все мы единая семья. Абсолютно нельзя делиться, потому что Тут все смешано, корни, нации, языки, все уже соединилось. А разъединение – это обострение ситуации. Я считаю, что должно быть объединение. Только когда люди вместе, вот, только это сила. Книжная выставка, посвященная Дню Соборности и Свободы Украины, будет работать до конца января. Возле памятника Тараса Шевченко на главной площади Мелитополя собрались представители городской власти и общественности. День соборности и свободы Украины считают собравшийся важный праздник для всех граждан нашего государства. Мы говорим не только о материальном единении восточной, западной Украины, о каком-то едином целом, чего-то материального, но прежде всего о едином духовном пространстве, о том, чтобы украинский народ прежде всего чувствовал себя единым целым, способным превратить свое государство в мощное сильная, свободная. Мы должны жить единой семьей. Вся наша Украина и нас считается единой и западной, и восточной. И все, восточной, вместе, и все и вместе мы должны мирно сосуществовать. Я думаю, что люди именно, народ, очень толерантны. И друг к другу в отношениях друг к другу. И я считаю, что все мы должны быть, жить мирно, все вместе. Все строят свое государство, все и наш город приводить в порядок. Не случайно именно к памятнику Тараса Шевченко были возложены цветы, говорят представители мелитопольской молодежи, пришедшие на торжественное мероприятие. Носителями идеи соборности считались э, товарищества, такие товарищества, как Кирилла мефодийское товарищество, в которое и входил Тарас Григорьевич Шевченко. Великий украинский деятель, который многое сделал для объединения Украины да, для достижения ее независимости и пусть цветы, возложенные к подножию памятника великого украинского деятеля Тараса Шевченко, будут напоминать мелитопольцам о том, что все мы единая семья крепкое государство с великим историческим прошлым и светлым будущим.